Доброго дня. Представьтесь, будь пожалуйста, и в какие ниши э, вы работаете, ваш интернет магазин. Здравствуйте. Меня зовут Александра. Я работаю в сфере спутникового оборудования и все, что связано с телевидением. А, вот. А, моя сфера деятельности занимается тем, что мы помогаем людям с кабельным телевидением. Мы помогаем также людям с еще помимо этого с теплым полом, установлением антенн, вот, для того, чтобы люди видели, слушали, как бы и смотрели, коммуницировали. Скажите, будь ласка, Олександра, как взагалі э, вы выбирали нишу? Как так трапилося что э, пошли работать в эту нишу? Чему, например, не в Эта Этой нишей занимается мой отец, получается. Mm. Он является главным дистрибьютором в Украине. Wow. вот. И вот, да. Это было еще очень давно, он с этого начинал. И он эту нишу поддерживает, получается. И как бы мы с семьей ему помогаем и поддерживаем, вот. Сколько лет ваш батько работает уже в этой нише? Так, сейчас я вам скажу, ну мне 27, ну, наверное, лет, ну, 20 где-то точно. Да, где-то вот до 20 лет это точно, вот вон в этой сфере деятельности. Может даже больше, может быть, я... Ну, может, чего-то не помню, но я знаю, что вот точно 20 лет точно он в этой сфере деятельности. До этого у него были другие сферы деятельности, но это как подработка изначально, а потом для того, чтобы открыть свое дело. Это, ну, естественно, я думаю, так все делают. С чего-то нужно начинать, с чего-то по чуть-чуть, и мы начинаем, и растем дальше. Это прекрасно. А у вас є офлайн точки в Харкові чи по Україні, чи це у вас тільки uh -huh. онлайн-магазин? Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, адже кожного місяця ми публікуємо відео із власником інтернет-магазину, який ділиться своїм досвідом співпраці із Турбовеб. Отож, підписуйтеся. нажмите на чтобы получать сообщения о видео мотивом после его публикации и первыми узнать о опыте успешных предприятий. Смотрите, у нас изначально были офлайн точки, получается, но за счет того, что они стали нерентабельны сейчас, офлайн только это склад, то есть люди, которые хотят приехать в Харькове, mm они -hmm. могут приехать на склад и приобрести там. Так в основном это используется через интернет, ну как бы через сайт ресурс. Вот нерентабельный за счет того, что война и опасно как бы какие-то оффлайн точки держать для того во избежании ну, как бы каких-то рисков решили, что будет лучше так работать со складом. То есть, они до войны фактически были у вас эти точки, да, а потом вы их їх... да. час войны. Да. Сколько у вас в целом интернет магазинов? Кроме того, какие mm -hmm. менеджменты? Mm -hmm. Это единственный, получается. У нас больше нет. У нас, получается, основная точка находится на проме. Вот, mm -hmm. с промо, в принципе, все и началось, потому что, э, ну, это, ну, это главная точка. Просто mm -hmm. главная точка э, – считали, что больше, в принципе, интернет-ресурсов. Инстаграм, он нам не нужен, потому что не такой товар. Я могу сказать точно, что только мы на проме находимся. Я чему перепитаю, потому что у нас есть клиенты, которые, например, работают с нами в На одній площадці, вони прийшли до нас, а да. потім зрозуміли, що все класно працює, і вони хочуть ще, до прикладу, зробити один магазин чи на Хорошоп, чи на Шоп Експрес. Світ, Олександро, а де взагалі ви почули про Турбовеб? Де де знайшли нас за рекламою? перейшли, порадив вам хтось, чи е, я не знаю, на... як в анкеті, знаєте, свій варіант? Да, чи свій варіант? да. нам посовітували вас. Друзі у друзів теж є інтернет-магазин. І вот. вони посоветували, сказали, що ви їм допомагали, все класно получилось. Вот. і по отзывам, виходить, к вам обратились. То Тобто це не через якийсь дополнительный інтернет-ресурс, и все остальное. Тобто, сарафанное радіо воно працює, я хочу сказати так, чи комфортно вам взагалі було працювати? Чи все вам пояснили на початку? Так. Яке у вас взагалі загальне таке враження склалося від роботи із турбовантом? Це не зважаючи на результати, а загалом там спілкування, mm -hmm. підготовка? до рекламы. У меня, в принципе, никаких вопросов к вашей работе нет. Скажу так, что как мы к вам обратились? У нас начала быть, начали быть проблемы с сайтом, не показывался наш товар, были какие-то проблемы. Ваши специалисты, мы когда к вам обратились, моментально отреагировали, сказали, что эта проблема у нас еще была с декабря месяца, что как нас считает, еще был жив, как бы они вообще не знают, ну, потому что он все угасал, угасал, получается, сиська падала, падала, падала. А понятное дело, что ты на рекламу как бы вкладываешь определенные финансовые ресурсы, ты вложил, ты получил. А получалось, что оно наоборот увядало, падало. Вот, когда созвонились мы с вашими специалистами, и в субботу уже получается результат, то есть там сначала был заблокированный сайт, как-то его заблокировала, помню. Ваши специалисты, получается, в субботу его уже отредактировали, что-то там покрутили, что-то сделали, я не знаю, как это называется. Вот, что он уже в субботу начал нормально работать. То есть модераторы его пропустили, и он ну, восстановился это очень быстро то есть в пятницу только был запрос в субботу уже хоп и уже есть какие-то определенные действия есть уже результат в работе все было хорошо все все отлично объясняли ну как бы что нажимать как нажимать что делать то есть с легкостью не было никакого там диссонанса, непонятия. Если мы где-то там сидели, тупили, то нам говорят, а давайте попробуем еще. Вот тут, то есть объясняют, грубо говоря, на пальцах. Это классно на самом деле, потому что чем проще ты объяснишь человеку, тем намного лучше. Вот, поэтому они два раза вы спасли наш сайт, потому что потом второй раз его заблокировали тоже через какой-то определенный период времени. Вот этот первый раз, когда заблокировали, потом еще месяц, получается, смотрели статистику, ну как там идет вверх, вниз, вверх, вниз. Потом его второй раз, получается, заблокировали и тоже помогли разблокировать. Вот там была какая-то проблема с юридическими, физическими лицами, мы на... мы фоповцы, получается, мы mm -hmm. физлица. А там было как-то связано с юрлицами и тоже помогали переделать. Мы вот два раза спасли наш сайт, это прекрасно. И статистика, и мы все видим, и продажи, и замечательно. Вопросов каких-то, может быть, диссонансов по работе такого ничего нет. А ви раніше налаштовували Google Shopping чи тільки користувалися ось цією рекламою від Promo Pro Sale? А вот только получается использовали рекламу, не... господи, от Прома, от Прома, от Прома, а Shopping с вот этим мы не пользовались, нет. А почему? Ага. Честно говоря, не знаю, потому что вот эти нанотехнологии, я вам проще скажу. Вот если написано делать то-то, то то ты вроде бы понимаешь, ага, по-простому. Когда что-то добавляется новое, наверное, и за счет того, что ты не знаешь, как этим пользоваться, э, то ты этим и не пользуешься, то есть ты не используешь дополнительный инструмент. Но я хочу сказать, что наоборот, э, нужно использовать все возможности изучения новых инструментов. Так же самое необходимо обращаться к тем специалистам. Но ну, если ты сам не знаешь, обратись к специалисту, вот так же самое, спроси у знакомых, там, друзей э, и так далее, чтобы тебе помогли просто. Потому что это реально хорошая вещь, когда ты используешь то, что тебе в этом мире дается. А помните, вы с кем вы співпрацювали менеджеры менеджеров своих? Сейчас я вам скажу. Там была Калюжная Антонина. Так, Антонина. А, так. Данил, Данил и Мария. И так. хочу отметить, что вот моя мама сказала, что именно вот эта девочка Калюжная Антонина очень быстро там отреагировала на какой-то момент вот именно она. Ну вот она мне сказала за троих, но за Калюжную Антонину она прям галочку поставила, сказала, что там прям ну, вообще, что-то было супер. Ну, то есть, все втроем ребята супер. А вот Антонина что-то там еще со звездочкой ее можно поставить <laughs> на доску <скупать> подсчет. Ага, окей. <laughs> как <Okay. laughs> в школе. Наши хлопцы девчата будут видеть это видео. тому я э, гадаю, они будут очень рады. Вы сказали, возникала проблема. Это было блокирование, так? Так, это, это были какие-то блокировки. Почему блокировки были? Я не знаю, я не розбираюсь в сайтах, я не повію ваші спеціалісти грамотно це об'ясняли. Як взагалі ви помітили статистику, динаміку зростання продажів вашого магазину після реклами? Це було перший місяць після налаштування реклами, там після двох місяців налаштування реклами, перший тиждень. Тобто, коли власне ви почали вже бачити ось ці зрушення? Да, лучше стало. Я не скажу, что это сменилось сразу за неделю. Mm -hmm. а, нет, а, но в течение месяца, в течение месяца а, было больше звонков, получается. А, ну были, понятное дело, что когда есть звонки, это а, бывает подходит людям товар, бывает не подходит товар. Ну то есть тут зависит уже от еще разговора менеджера само собой вот и первый месяц в принципе плюс был на сколько процентов это нужно смотреть по самой статистике в сайте ну на сайте я не mm -hmm. за компьютером я вам не могу так сказать но могу сказать только то что родители полностью всем довольны как бы то что они видели какое, что было Який коефіцієнт був продаж, і що потім произошло далі, для них це було ну, как бы хорошою новістю. Вони mm -hmm. увидели в цьому плюс і зрозуміли, що в этом можна далі розвиватися. Статистика у вас там дуже класна, і частка рекламних витрат у вас справді е, крута. Це свідчить про те, що реклама працює добре, гарно оптимізувалася. Кожен місяць він по своєму, по своєму особливий, можливо, десь там сезон підходить. А десь міжсезоння і не такий класний, не такий класний профіт та не такий класний дохід. От е, як ви, ви вже виросли в цьому середовищі підприємців, uh -huh. ваші підприємці? От як балансувати, так? Коли, наприклад, один місяць ти заробляєш, я не знаю, ну умовно, півмільйона, так, а інший місяць ти заробляєш там 150 тисяч і ти такий. Ах, от що робити, як не не падати духом, як балансувати між ось цим сезоном і межсезонным? сезонням? як как бы скажем начинание и продвижение его в дальнейшем, в будущем, оно ну, у нас идет волнообразно. Это как типа способ достижения успеха. Нужно и с финансами уметь распоряжаться, то есть какая-то финансовая грамотность должна понимать, что, к примеру, я по себе просто знаю, у меня тоже сезонная работа бывает. Есть э, сезон, допустим, лето, он менее такой, э, ну, не сезон, я бы сказала, зато осень, зима, весна более сезонные. Вот. В этот период времени нужно, вот и сказала, как финансовая грамотность, понимая, что не сезон немножечко какие-то свои желания притопить <сOR> <сOR> вот. в, в плане в магазине ты понимаешь угу, надо что-то новенькое может быть какие-то новые какой-то новый товар завести подумать поинтересоваться проштудировать что людям еще интересно потому что я помню это тоже интересный момент мои родители получается теплым полом они не торговали на постоянной основе, это, получается, появилась какая-то определенная новинка, которая стала актуальной. И вот они попробовали ее. Это вот, типа, что э, были, к примеру, тюнера, там антенны, оп, новинка, теплый пол. Давайте попробуем. Давайте, зайдет, не зайдет. Так же самое это, к примеру, э, с вентиляторами. Я помню, когда-то два года пролежали вентиляторы. Вентиляторы на складе, их никто не покупал. Ну, в плане не то, что никто, они очень. Этот товар очень плохо продавался. Да. А потом, а потом какое-то лето было такое жаркое: эти вентиляторы летом разбирали, как горячие пирожки просто. И ты такой думаешь: ого! Два года лежали, типа, они все в рабочем состоянии, понятное дело, и их так быстро разгребали. То есть товарным бизнесом иногда бывает тяжело понять, что нужно, ну, что в какой момент нужно. Я считаю, что тут зависит еще от потребностей человека. Потребности человека. Вот жарко стало, нужны вентиляторы, нужны кондиционеры. Стало холодно, пол холодный, теплый пол, к примеру там что-то неправильно, или там с телевидением, ну, я просто по своей специфике mm. говорю: надо обратиться, спросить, есть новый тюнер, какой-то кабельный, прошить и все остальное. То есть я, я иногда сама ä, задаю себе вопросом: к примеру, куча же людей, которые уже имеют это, что с ним происходит. Она ну, понятно, что приходит непригодность. У меня отец дает от себя гарантию, так как он глав, ну, является дистрибьютором, он дает гарантию хорошую, в случае чего есть еще и замена. Вот, Это очень классно, потому что люди, которые перекупщики у него перекупают, потом перепродают, там, допустим, выше с наценкой, они не дают гарантию. Они, вот мы продали, сломалось, покупайте новый. А мой отец дает гарантию, потому что он прекрасно понимает, что ну, он хочет сделать лучше ну, для людей и понимает, что если он дает гарантию, он заменит, человек вернется, расскажет. Это такое как бы его... Опит. Олександр, от скажіть, ви сказали, що ви прийшли до Турбовеб по рекомендації. Чи так. порекомендували би ви комусь зі своїх знайомих, нас, як спеціалістів, які займаються налаштуванням реклам? Так, да, ну, Приятная работа, быстрая работа. Как я говорю, в пятницу только запрос, в субботу уже есть результат. Если есть быстрый результат, если есть классная коммуникация, ну, то есть... Почему не советовать людей? Я не понимаю. Это такой кладезь, если вы сможете помочь еще кому-то решить их проблемы, это супер. Мы должны помогать один одному, как бы каждый должен помочь, кому может, кому хочет, Делай добро, и тебе будет тоже добро. Я считаю, что это, в принципе, классно. Каждым специалистам нужно делиться. В этом мире достаточно людей, достаточно услуг и достаточно товаров, и достаточно специалистов. Но невозможно человека за руки и за ноги затянуть к той услуге или к тому товару, к которому у него не лежит ни душа. Так же самое, связь с тем же самым менеджером, сам товар и все остальное. На каждого человека всего хватит. Поэтому, в принципе, если у вас… Класна організація, чому їй не ділитися. Ну чому? Олександро, скажіть, що побажаєте команді Турбовеб і всім людям, які з вами напряму не співпрацювали з батьками вашими співпрацювали, людям, які загалом працюють над цим продуктом, аби допомагати власникам інтернет-магазині? Я хочу пожелати, щоб особливо вам щоб ви далі розвивалися, ви далі допомагали. Також піднімати українські бізнеси, щоб ми. цвели, вот чтобы о нас знали все. Вот, и, конечно, каждому хочу пожелать, чтобы у нас было мирное небо над головой, чтобы мы никогда не сдавались и шли к своим целям. Это очень важно. Чудово. Я дякую вам за такие гарные побажания.